У нас отличная новость! Если у вашего ребенка скоро день рождения, подарите ему незабываемый уникальный подарок. Видео поздравления от нас, Кукутиков! В мультфильме мы назовем имя вашего ребенка, покажем его фотографию, Передадим ему оригинальное пожелание и споем нашу веселую песню с днем рождения! Классно, правда? Ссылка на сайт внизу, в описании под этим видео. Мы ку-ку-ку-ку-кутики, нас зовут Кукутики. Кукутики! Едет паровозик, колесами стучит, в вагоне паровоза кто-то рыженький сидит. Паровоз по рельсам катится, кто же кто в вагоне прячется. Отгадай, отгадай, и вагончик открывай. Это же лисичка. Чух-чух-чух по полям, чух-чух-чух по лесам, чух-чух-чух мчит вперед, паровоз друзей везет. Облачками пар пушистый, из трубы его идет. Едет паровозик, колесами стучит, в вагоне паровоза кто-то черненький сидит. Паровоз по рельсам катится, кто же кто в вагоне прячется. Отгадай, отгадай, и вагончик открывай. Это черный котенок. Чух-чух-чух по полям, чух-чух-чух по лесам, чух-чух-чух мчит вперед, паровоз друзей везет. Облачками пар пушистый, из трубы его идет. Едет паровозик, колесами стучит, в вагоне паровоза кто-то серенький сидит. Паровоз по рельсам катится, кто же кто в вагоне прячется. Отгадай, отгадай, и вагончик открывай. Это же собачка. Чух-чух-чух по полям, чух-чух-чух по лесам, чух-чух-чух мчит вперед, паровоз друзей везет. Облачками пар пушистый, из трубы его идет. Едет паровозик, колесами стучит, в вагоне паровоза кто-то беленький сидит. Паровоз по рельсам катится, кто же кто в вагоне прячется. Отгадай, отгадай, и вагончик открывай. Это же белый мишка. Чух-чух-чух по полям, чух-чух-чух по лесам, чух-чух-чух мчит вперед,
никого. Ой-ой-ой, этот вагончик пустой. Чух-чух-чух,